Очень хорошо, что вы пришли. Проходите сюда, располагайтесь поудобнее, одевайте наушники и слушайте. Сегодня мы читаем рассказ Говарда Филлипса Лавкрафта «Безымянный город». Мои страхи относились скорее к прошлому, нежели к будущему. Даже физический страх, вызванный моим нахождением здесь, в этом тесном коридоре с его мертвыми рептилиями и допотопными фресками, за много миль от привычного верхнего мира, перед лицом мира иного, исполненного тумана и гнетущего света, не мог сравниться со смертельным ужасом, навеваемым атмосферой, восставшей из первозданного хаоса древности. Казалось, из первобытных камней и вырубленных в скале храмов безымянного города выступала сама вечность, не подвластна никаким измерениям. На позднейшей из увиденных мною на фресках географических карт были изображены океаны и континенты, неизвестные современному человеку, и лишь немногие из контуров смутно напоминали мне сегодняшние очертания некоторых земель и берегов. И теперь уже никому не дано узнать, что произошло в ту геологическую эру, когда прервалась череда настенных росписей и скатилась в омерзительную трясину упадка некогда гордая раса, неприемлющая смерть. Было время, когда в этих пещерах и в лежащих за ними лучезарных сферах ключом била жизнь. Но сейчас среди уцелевших памятников глубокой древности не было никого, кроме меня. И я содрогался при мысли о бесчисленных эпохах, на протяжении которых эти реликвии пребывали здесь в молчаливом бдении. Внезапно я почувствовал новый приступ безумного страха. Того самого страха, который временами завладевал моим сознанием с тех пор, как я впервые увидел жуткую долину и безымянный город под холодной луной. И несмотря на то, что силы мои были на исходе, я весь напрягся, присел на корточки и устремил взгляд в черный коридор, ведущий наверх, в мир, населенный людьми. Чувства, охватившие меня, были сродни тем, что не позволили мне оставаться на ночь в безымянном городе, и были они столь же мучительны и необъяснимы. Однако, мгновение спустя, я испытал еще большее потрясение, услышав звук, первый звук, взломавший глухую тишину в этих замогильных глубин. Это был глубокий низкий стон, словно скопище духов, обреченных на вечной муке, стенало под землей. Стон исходил из темного коридора, в который я вперил свой взор. Звук стремительно нарастал, и, наконец, в низком проходе раскатилось громовое эхо. В тот же миг я ощутил усилившийся поток холодного воздуха. Он струился из туннеля со стороны лежавшего наверху города. Холодный воздух несколько взбодрил меня и привел в состояние душевного равновесия. Ибо мгновение спустя я вспомнил о внезапных порывах ветра, которые каждый раз на восходе и на закате возникали вокруг устья, открывавшего вход в бездну. Как раз один из таких порывов и помог мне обнаружить потайные туннели. Я посмотрел на часы. Близилось время восхода солнца и приготовился
оказать сопротивление воздушному потоку, который устремился в недра земли, служивший ему домом, с таким же неистовством, с каким он вечером рвался наружу. Страх мой растаял, что было вполне объяснимо. Мои размышления над неизвестным феноменом прервало проявление естественной природной стихии. Между тем, становясь все неистовее, стон перерастал в пронзительный визг, с которым ветер ночи устремлялся в подземную пучину. Я снова упал ничком и лихорадочно вцепился в пол, в ужасе представя себе, как шквальный поток швырнет меня сквозь распахнутую дверь в развершуюся за нею фосфорицическую бездну. Боясь сорваться в эту пропасть, целиком овладела мной, однако к тому времени, когда я заметил, что мое тело и впрямь скользит по камням, зияющему провалу, я был уже пленником тысячи новых страхов, заполнивших мое воображение. Неумолимость воздушного потока пробудила во мне самые невероятные фантазии. Содрогнувшись, я вновь сравнил себя с тем, увиденным мною в жутком коридоре одиноким представителем рода человеческого, который был разорван в клочья сыновьями безымянного города. Ибо в той беспощадной силе, с которой терзал меня ветер, угадывалось нарастающее с каждой секундой мстительное неистовство, казалось вызванное неспособностью быстро расправиться со мной. Кажется, в последний момент из моей груди вырвался дикий вопль. Я почти потерял рассудок, но даже если это было так, мой крик растворился в шуме этой преисподней, наполненной завывавшими ветрами-призраками. Я попытался ползти, преодолевая натиск незримого убийственного потока, но не смог даже удержаться на месте. Струя воздуха медленно и неумолимо подталкивала меня к входу в неизвестный мир. Остатки разума покинули меня. Загадочное двустишие безумного араба Аль-Хазреда, увидавшего безымянный город во сне, вновь завертелось в моей голове, и я принялся безостановочно повторять его вслух. То не мертво, что вечность охраняет, смерть вместе с вечностью порой умирает. Одни только сумрачные боги пустыни знают, что произошло потом, как отчаянно я боролся во тьме с несущим смерть потоком, какой потом вернул меня к жизни, в которой я обречен всегда помнить о ночном ветре и дрожать при его появлении до тех пор, пока забытие или что-нибудь похуже не овладеет мной. Что это было? Нечто чудовищное, неестественное, колоссальное. Поверить в реальность подобного невозможно, разве что безмолвные, отягощенные проклятием бессонницы беспросветные часы. Как я уже говорил, ярость обрушившегося на меня воздушного потока была поистине адской, а его звучание наполнило меня ужасом и омерзением, ибо в нем ощущалось извечное запредельное слово, а вскоре хаотичные звуки стихии, доносившиеся из коридора передо мной, дополнились новыми, которые, терзая мой мозг, раздавались как будто позади меня, оттуда, из могилы бесконечной древней цивилизации. Миллионы лет скрыты от солнечного мира людей
Теперь неслись леденящие кровь, полные членораздельные вопли на неизвестном мне языке. Обернувшись, я увидел четко вырисовывавшиеся на фоне лучезарного эфира контуры кошмарных созданий, возникавших из тьмы коридора и мчавшихся мимо меня в недра земли. Воистину, орда демонов во всеоружие с перекошенными от ненависти мордами. Да это были они, полуматериальные дьяволы, порождение расы, о которой люди не имеют ни малейшего понятия. Это были ползучие рептилии безымянного города. Наконец ветер стих, и я погрузился в кромешный мрак, ибо за последней из тварей захлопнулась тяжелая медная дверь, и оглушительное протяжное эхо ее металлического лязга вырвалось в далекий мир людей, приветствуя восходящее солнце, как некогда приветствовал его Мемнон на берегах Нила. Ну вот, друзья мои, и закончился наш сегодняшний вечер. До свидания.